Привет, интернет! С вами дядя Сереж, канал Дело Труба. Тем, кому интересно видео, как я собирал грибы в зоне Санкт-Петербурга, вот подсказочка сверху. Сегодня хочу рассказать, как была проблема у нас на даче. В одной из комнат, где спят дети, скрипят полы. То есть, когда укладывают спать, они очень сильно скрипят, очень дискомфортно. И решили их переделать, укрепить, посмотреть, что там вообще происходит. Сейчас вам покажу, что происходит. Значит, такая комнатка, примерно 3 на 4,5 метра. Окна выходят на север, на восток и на юг. Вот, на юг. Значит, лаги стоят редко, через метр с небольшим, поэтому это считается, что это много слишком. Решили мы их усилить. Но во время демонтажа, значит, что тут у нас было, сейчас покажу. Уже все убрали, в принципе, полкомнаты. Значит, была шпунтовная доска, да, надеюсь, шпунтовная, да, правильно называю. Где-то примерно 39 миллиметров она, чуть меньше 4 сантиметров. Потом шла изоляция. Вот такая вот, ну, шла разная изоляция. Вот. Значит, вот тут больше видно. Потом шел черновой пол, видите, он весь уже сгнил. Вот это и проблемка у нас и стала, что песок сырой. Есть вентиляция на юге одна, есть одна на севере, и две есть на востоке. Вот, в фундаменте. Нифига не работает. У меня вопрос к знатокам, что с этим делать? Может, вы подскажете? Может быть, заглушить надо на востоке, сделать побольше на севере и на юге, чтобы лучше вентиляция. Может, это спасет. У меня где-то неделю будет идти это все дело переделка, потом еще обои будем клеить. В прошлом году поклеили, блин, обои. Пришлось и в этом, значит, клеить придется. Вот. И надеюсь, что, может, вы подскажете мне, как с этим быть и как исправить положение с вентиляцией. Значит, дальше что я буду делать? Значит, будут ставить дополнительные усиливающие доски через 60. Между ними будет пеноплекс. В 2 слоя 3 сантиметра, 2 слоя 6 сантиметров будет пеноплекса уложено. Щели будут пропенены. Дальше будет USB 12 положено. И потом эта самая доска, она будет снят будет верхний слой, в общем, отшкурена будет она. И положено, потом еще раз отшкурено, будет где-то зашпатлевано, в общем, и потом все залакируем. Так что вот так вот я буду делать, вот такие планы. В общем, это была первая часть видео, потом покажу, как я положу пеноплекс, доски, соответственно, и один лист USB, потом еще раз сниму, покажу, как я все это сделал. Ну, надеюсь, что это видео дойдет до знатоков, и они ответят мне на мой вопрос, что делать с этой сыростью под полом, как это все исправлять. Все, спасибо, до новых встреч. Если кому-то интересно мое видео, подписывайтесь, жмите лайк, если понравилось, и жду ваших комментариев. Пока. Ну нахер. Отец.